І наступний бій у ваговій категорії до 75 кілограмів В синій кут запрошується боксер команди мексиканські воїни Місаель Родрігес. Esto para el round 3, entrenado por meses. Como un desenfrenado, mi cuerpo está en buen estado. Voy a dejar noqueado a este vato frente al jurado. Los puños del guerrero en hierro se transformaron. Fue ahí en la calle donde algunos crecimos. Estuvimos atrapados, pero pronto salimos. Carnales, hoy sabemos que el camino es la victoria. Y más que hacer deporte, venimos a hacer historia. Con los puños, listos estamos para la guerra. Con los puños, fuerte golpeamos, tiembla la tierra. Con los puños, son solo rasguños para un guerrero. Me checa. Los guantes, pero si sí traigo acero en estos puños, listos estamos para la guerra. Los puños, fuerte golpeamos, tiembla la tierra. Los puños son solo rasguños para un guerrero. Me checaron los guantes, pero si sí traigo acero en estos esto va a ser terrible como Eric Morales. de que en el quinto como el púas olivares Me llevé todo al ring de las esquinas, bulevares. Subieron los vulgares y ascendí los uh, Comando ¡No mata! Мініму куті рингу представник мексиканських воїнів за плечима цього боксера чималий досвід на аматорському ринзі, де своїм головним здобутком вважає срібну нагороду на іграх Карибського моря. Місель Родрігес у червоному куті рингу легіонер українських отаманів, багаторазовий призер та золотий медаліст чемпіонатів Узбекистану. Переможець всесвітньої універсіади 13-го року. Хуршит норматов! Репери ринзі Маріуш Горні. Польща. Ну що ж, В'ячеслава, дивимося на ще одного так легіонера команди українські отамани. Хуршит Норматов. Ну, Зі зростом у хлопців все дуже добре, ну, і, в принципі вважається одним з таких смарагдів своєї країни в плані боксу, одним з головних талантів. Зараз ну, має команди рассмотрим. Узбекистан. Да, посмотрим, на что он способен в этой весовой категории украинских атаманов. 5 боксеров, один легионер и четверо украинцев. Это и Тарас Головаченко, Арсен Ризун, Валерий Харламов и Владислав Байталюк. Такие внедотные хоккейные. Валерий Харламов у нас в команде. Поднимайся, сейчас ним познакомимся. Давайте заниматься с нашим легионером. 12 сантиметров на Универсиаде. В принципе, много про говорить. Да, в 12 сантиметров разница в росте у ребят. Намного выше норматов. Помимо всего прочего, он еще и левша. Соответственно, техничный. Но вот что есть у мексиканца. В арсенале это мощные удары так все продвигаются до хлопцев на секундочку боковая категория 75 преследует э, родригес норматова решил идти вперед Очень хорошо закрутил соперника, тоже перешел в контратаку наш легионер. Ну, уже по первым секундам видно, действительно, что это очень неплохое приобретение для украинских атаманов в лице Хуршида. Боксер из Узбекистана. Как и Хасанбой Дусматов. Ну, вообще, кстати, по правилам только три боксера, может быть, в качестве легионеров из одной страны. У нас, по-моему, как раз три узбека в составе есть. Ну и из Беларуси. В принципе, сдается на тему, легионеры закинчиваются. Да, ну изначально планировалось там около семи легионеров пригласить команду украинских атаманов некоторые э, из них отпали ну, просто так выперт там команды там генерального директора так у... тут первый драфт да вот особенно я отметил еще весовой категории до 81 килограмма у нас должен был в составе боксировать Эльшот Расулов, серебряный призер чемпионата мира, вообще там чемпион Азии, очень сильный боксер, но его не отпустили украинские атаманы. причем на каком-то там серьезном уровне в министерстве просто не захотели отпускать в Украину. Также еще у нас одна потеря, это Денис Беричик в этом сезоне, но ну, ну, да, он понятно? не будет боксировать. Тоже один из э, сильнейших украинских боксеров. Ну так устань не там из Лондона, так и пришел прышок, Бог еще профи. Ну а мы видим на повторах, насколько лучше был в своих атаках наш легионер из Узбекистана. Ну и ты за что любить бокс, Вячеслав Фаначев. Да, Ринкар Гелл. Напомнил 30. нас, нам, что нас ждет второй раунд. Все трое судьи отдали. Хуршиду. Так, раунд. Новый... Такие не, ледененные нервовые Полная тыша у нас. Сейчас. Пи... Ну, кстати говоря, как раз Хуршит Норматов может первые три балла заработать для украинских атаманов, если одержит победу так, на данный, в этом поединке. поединке может Нормату сделать 3-1 и будет уже у нас. Но мексиканцы еще имеют шанс заработать, тогда будут иметь шанс заработать хотя бы один балл. Но им должен помешать это сделать Денис Пайцика, нас, наш тяж. Но, на, данный, момент, на сегодняшний вечер так наиващий хлопец, который типа Да, это будет последний бой после этой встречи, так что не пропустите. Тяжелый вес, это всегда интересно. Начинает мексиканец вкладываться в удар и идет вперед двоечкой такой подготовленной. Но за счет рук. Да, во всех фактически компонентах превосходит э, Хуршик Норматов своего оппонента. Это и передвижение на ногах, это и техника. <клышко> Такая напруга в зале. Озвучивает свои удары мексиканец. Ну, многие боксеры так делают. Но не скажешь, что мексиканец общем то уже психологически проиграл, смотря на превосходство соперника, он все преследует. Хоршида, идет вперед я пробую справа еще закруты, пидливо и вот раз уж Норматов. Уже видно, чего нельзя делать в поединке против Родригеса. Это останавливаться. Парень ищет Ищет дыру в защите соперника. Постоянно идет вперед. Вкладуються удари, так що не може бути Так, Влучає. Норматов знає, що робити з суперником. Розвертає постійно. Так що мексиканець залишається півоберти, ну і Норматов залишається лише пробити і влучити. Що він не робить? І починає працювати тріючкою, голова, торс, голова. дальний поработал концовку Хуршит э, Норматов. Э, успешно. Ну, у нас есть все основания полагать, что и этот раунд будет за нами. Но все-таки только судьи определяют, кто же был сильнее. А мы посмотрим повторы. Тут так? Пробил четко по печени и ушел. Да. Ушел в сторону. Легок на ногах Хуршит э, Норматов. Еще раз э, Обращаю внимание, как работает Михаил Михайлович Завиалов. президент Национальной лиги профессионального бокса Украины. Жодного бокса без него у нас не проходит. Колисик конечно же, он тоже поддерживает. Ну а мы как и рассчитывали, и второй раунд выигрываем. Хуршит Норматов. Приближает нас э, к победным трем очкам в этой матчевой встрече. Но не будем забегать вперед. И более того, мы хотели бы, конечно же, мексиканцам не отдать ни одного балла. И это должен сделать Денис Пайцика. Но для початку норматов так само це себе зробити. Лише два раунди. Да, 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 дійсно, конечно. Норматов, хоч і був лучше в предыдущих раундах. ми увидим, наскільки гарячий цей мексиканец бросается вперед. Сказал рахунок. Знаєш, таке враження. Чи сам думаю, що сам відчуваю, що програє перші два раунди? Кинувся вперед на Норматов, але так на удар. зустрічає суперника. Представник команди українські отамани. Норматов сейчас демонстрирует, насколько важна работа ног в боксе. У нее буквально все защит зависит и в защитных действиях, и в атакующих. Через игроватых, да, мексиканец. Очень грамотно заходит за переднюю руку соперника. Норматов. И мексиканец попросту теряет из виду соперник. Не успевает за этими маневрами. Человек, знаешь, пробывает удар на левую руку Норматов. здесь все одно не бачили этого, его останнего удара. Действительно потужного. Тут, если удар придет, важко будет мексиканцам. Неплохо обработал корпус соперника Норматов две очки. Я говорю, что может быть, значит, все же таки работа на ногах. Да, Норматова. парень очень достойный. Все легко, так. Но, в принципе, сам такой сухий. Сухенький Норматов. Да, буквально все есть в арсенале у легионера из Узбекистана удары на любой вкус. Разнообразный боксер. Такие, такие легионеры нам по три. Чтобы показать, -то тот менеджмент команды попротивался. Недаром его считают одним из самых сильных боксеров Узбекистана. Поэтому, конечно же, мы очень рады, что приобрели такого легионера. Вообще по правилам максимум 8 легионеров может быть в команде. Напомню, что у мексиканцев всего лишь один. У нас изначально планировалось около 7, но вот сейчас, насколько я понял, там четверо, да? Ну, так, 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 Из так, так, Я так, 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 Нагадаю, ну, після двох раундів 2-0 а... вигравав Норматов, поразу з Норматом. Українські отамани перемагали. Усе найсмачніше, що було у третьому раунді. До вашої уваги. Пішов вперед Тор. рукой пробил свой джеб. Місеєль пішов вперед і на ваших екранах, але наївся. Час цієї атаки, я кажу, пішов в атаку, потрапив у полон. Ну, Родригес, мы же видим, тоже достаточно молодой боксер, опыта ему еще не хватает, 20 лет, норматому 22, тоже молод, но что касается опыта, то у норматова намного больше. Мы видим, третий раунд также выигрывает узбекский атаман, так скажем. В принципі, такі бувають, а у нас вони бувають. правильно ти кажеш. ну ти знаєш, рахунок 3-0 але така вага 75 тут нокдаун нокаут може бути все І послідовники нашого Олександра Гвоздіка і так само Наступного, наступного его двоби. Так само на телеканале 2 плюс 2 вы побачите, следуете за анонсами. Да, единственное, мы можем сказать, что у гвоздика там снова сменился соперник. Причем и, речи, завтра в это так разумею, еще и бьют траса Шелостюка. И там тоже сменился соперник. У наших ребят там часто такое происходит, но в случае с гвоздиком соперник э, намного серьезнее в замене. Так что поддержите Гвоздика. Обязательно посмотрите этот бой. Держим кулаки за ну и главный нашего, нашего боксера. Про что сказать. Гвоздик в андеркарте на бою третьего. Это зустріч Риоса против Альвара. Да, это такой, такая Также... трилогия, которая очень ожидается в Америке с нетерпением. І, звичайно, продовжити вболювати за українських атаманів наступну п'ятницю. Ну, тут кожного тижня будемо поки що так казати п'ятницю. На 2 плюс 2 українські атамани, Їх п'ятий сезон. Давайте підтримувати нашу команду, приходити. Принаймні дивитися на 2 плюс 2, тому що нам потрібна ваша підтримка. Сьогодні, до речі, дуже приємно. Тут АКПО Інтернешнл заповнений. Мексиканец недоволен, мол, давай рубиться. Не нравится, что так легок на ногах и быстр шустер норматов. Но это бокс. Тут нужно уметь выходить на свою ударную дистанцию. Мы видим, как буквально топчется Родригес. Он тяжел на ногах нет у него такого челнока, нет этой маневренности. Конечно, он негодует, что попросту гоняется сейчас за Норматовым и не может поймать. Хороший кресткий удар у Хуршида. Тут даже через блок достается Родригесу. 30 секунд до завершення четвертого раунду. Лише важче стає Мексиканцю. Да, ну а ми все ближе к победі і к трьом победним очкам. Було б неплохо. Для того, щоб, не так, знаєш, прийняла публіка. Норматова, полюбила. Чай так запам'ятаєте, що буде перемога, ми дуже сподіваємося, якби ще й достроково. Но ну, решил не преследовать уже мексиканец в концовке. Мол, давай, теперь ты за мной побегал. Но Хуршит не повелся на этот маневр. Четвертый раунд закончен. Нас ждет впереди последняя трехминутка. Но уже мы можем сказать, что по очкам фактически у нас победа в кармане. Главное, чтобы не было никаких форс-мажоров в виде нокаутов и нокдаунов. Так, така вага, знаєш, що може від спорту, може бути що завгодно. Гармат на ваших так спокійно. Так. Там не легко дихає, але спокійно дихає. Представник нашої команди. Тут. Да, неожиданно один э, судья насчитал э, Родригесу э, в четвертом раунде. Но ну, пусть это будет на его совести. В любом случае, четвертый раунд за Я э, Пятый раунд, почитание раунд. Знаете, думаю, еще одним потужным влучанием Ливы может Норматов завершить этот поединок хотелось, честно кажучи. Безусловно, ну, удар у парня есть, мы видим, насколько и акцент, и присутствует. все может быть, сколько уже пропустил мексиканец, все выдержал. Так что, наверное, все-таки сделать это будет тяжело, я имею в виду, нокаутировать Родригеса. Но нам любая победа важна и нужна. Так что как бы этот бой не закончился, мы удержим кулаки за Норматова, нашего, за одного из наших легионеров. И напоминаем, что после этого поединка наш, нас ждет тяжелый вес до 91 килограмма Денис Паецыка против Кристиана Дема. Это единственный легионер в составе мексиканцев. Это не пропустите. Банець проти українця вже у наступній зустрічі. Тут, буквально тут, Півтори хвилини до завершення цього двобою поки що все йде до нашої перемоги, хоча ти знаєш, що в п'ятому раунді важче буксувати норматову. Так вже легко, хоча, можна зрозуміти, чотири бездоганно відпрацьовані раунди. да ну где-то Хуршид Норматов уже почувствовал, что победа в кармане, поэтому решил особо не рисковать, меньше стал атаковать в конце поединка и подключил заднюю скорость. Тем более, что сил досталось, осталось достаточно для маневров, для передвижений. Так, зрист так Норматова. Немаленький хлопець, та ще й шульга. Це завжди неприємно для суперника. Ну і також третє це, мабуть, з таким зростом, з вагою. У переміщення так, так, на ногах працює нормато ці переміщення. Постійно тікає, дивіться, як пірнає. Так, такі легіонери ще раз хочеться повторити, нам потрібно мексиканец, да? Молодой хлопец, 20 лет. Молодец. Это Идет вперед от первого до последнего раунда. Действительно, досвид просто. Бесценный опыт с таким мастером кожаной перчатки он встретился. В общем-то, наверняка он будет просматривать этот бой, понимая, какие ошибки допустил. Но в любом случае мы поздравляем Хуршида Норматова и украинских атаманов. А похоже, что три победных балла у нас уже в копилке. Но я напомню, что Денис Паяциков в последнем поединке должен лишить хотя бы одного балла мексиканцев. Они должны уехать с нулем. А в Мексику. Тут ехать не близко. Так это через нулем. Ну, що поделаешь, це бокс. І чим більше побед ми одержимо, тим лучше. Ну, тим все правильно ти кажеш, усвідомлюючи те, що і вдома боксуємо тут. І наступної п'ятниці стоїть завдання виграти в суху, так? не віддати жодного балу британцям, тому що знову ж таки нам всім з усіма ними боксувати і на виїзді.

50-45. Десь 9. що є перемога. 3-1 на користь українських катаванів, але ми чекаємо вагу 91. Чекаємо Дениса Ніса Ну тут Хуршид Норматову йому дякую. респект. Є класний боксер. І зробив все. Він зробив, в принципі, також цю перемогу сьогодні. Це рахунок 3-1. Давайте чекати по Оставайтесь с нами, не пропустите тяжелый вес впереди еще.